Два роки, сім місяців і п'ять днів. Саме стільки пробув у полоні у росіян житель села Пекарі, танкіст 4-ї окремої танкової бригади Михайло Чеботарьов. Наприкінці травня він повернувся в Україну в межах обміну полоненими. Увесь цей час його чекали вдома: дружина Інни із сином, донькою, невісткою, онучками, усіма родичами та односельцями. И ось нарешті 12 липня у пекарях Михайла зустріли односельці, друзі, колеги по роботі. Ну, сьогодні ми зібралися всім селом, щоб привітати нашого односельця, який повернувся з полону, де був більше двох років, два роки, і сім місяців, три роки, мабуть, він не був у селі, і хочемо його привітати і подякувати за наш захист, за те, що він ну своє здоров'я можна сказати, поклав за, за нас, за що ми можемо вільно тут ходити, да, спілкуватися, бачити рідних, обіймати. Дуже ми йому. Ми сусіди недалекі, ми дружимо, хоч і по віку трошечки ми не рівня, але ми дружимо давно, і з сім'ями дружимо, і допомагаємо один одному. І Михайлу нашому допомагали, чим могли, як він був, і бронежилет йому, і каску гуртом зібралися, передали, переслали, щоб може це й спасло його, а може Віра його теж спасла. Знає, що його тут ждуть в селі, всі, і за його ми переживаємо і дуже дякуємо, що він нас як сказати, захищав там. А ми тут його ждали всі, і слава Богу, дождалися. Тебе на рідній пекарській землі все село тебе чекало. І всі запитували з твоїх рідних, коли ти повернешся. Бажаємо тобі міцного здоров'я, швидкого одужання і дякуємо тобі за захист. Спасибо, дякую. Дякую. <плес> дякую вам всім дякую. Дякуємо вам. Дякую. Старуйте нашому. Дя дякую вам. Повернення дякую. повернення. Дякую. дякую. Дякую вам. Міша, да, да. Можна. Можна тебе обняти? Ну, акщо зняти. Слава Богу, світа вдома, слава Богу. Я дуже Спасибі тобі, хай тебе Господь берігай твою сім'ю. Спасибі тобі, спасибі, -спас... що ти нас захищав. Отакі книжки. Спасибі вам, що ви нас ждали здесь, що ви нас ждали. Я да. твого Андрійка, кожен пройшли його спитала за тебе. Він сказав, що десь тебе переслали. Спасибі, дитинку не, не Вам то вам теж спасибі. Олександра Спасиб... я... нам... прибуття. Ми тебе ждали, ми за тебе сподіваємося. Спасибо, І чим могли підтримувати? Ну що, а я побажаю тобі і від громади, і від себе особисто, щоб майбутнє твоє життя було таке солодке, як оце віддавичка. Будь ласка, це тобі. Григорович. <реш> не кричав <ти> довго нішу. <реш> <реш> Обмеза <Одна> повідні. <реш> ми до тебе туше, намолилися, просилися. Перший нічого не радийся, і знака ректо. Подяка. Ректор особисто, низький уклін, передає вітання. Оце подякую. Повідніку. А колектив, диви. Наш рідний колектив, подивися. Вони тебе не то, що... Вони тебе чекають, чекають. Ліску. А я на спиннинге уйди, да? Я уже такую книжечку буду считать. О! Молодец. Жду тебя на воде. на воде? Да, да, да. А я думаю, що булаву це можна тобі доручити. Ти як захисник наш від заповідника. Тіло звернися до себе. Там всі переживали. Молодець вернулося. Приходьмо чекаємо, чекаємо. Є де теж як твоя жінка? Хай вона підтвердить. А щоб ти нас не забовила, ти канічку ризик. Ми з тобою працювали. Все, дякую. Я дуже рада, всі вже з нами. Всім дякую, дякую за встречу. Дякую. Я думаю, наши хлопцы будут дальше нашу ныньку Украину будут бороныть и отстаивать наши интересы полностью. Моя семья меня поддержала, мои пекари поддержали тоже. Как-то думками был с пекарями вместе, с моими друзьями был. Да, вашими. И я там немножко, как говорится, обращался к высшим, чтобы здесь, на родной земле, землі, щоб был... встретиться здесь в пікарях, мог на Канішину вернуться. Я дуже радий. Дякую вам всім. Дякую. Під час зустрічі до Михайла підходили жінки, показували фото зниклих безвісті синів, братів, рідних. Раптом Михайло когось із них бачив у полоні. І, хоч упізнати нікого не вдалося, для кожної жінки Михайло знайшов слова надії. Его нема, ну, мы, нема. мы тоже вначале, как только попали, тоже думали, что уже все. А потом проходит месяц, два, три, проходит, начинаешь потихоньку. Адаптироваться, адаптироваться начинают мысли немножко работать, начинают это. Начинаешь себя как-то настраивать. Да, плохо там это, ужасно, но Ужас. как-то начинаешь это. Боже, господи, Миша, я дякую вам, что вы у нас такие. Ш, ш. Надо надеяться. А мы и надеемся. Только надеем и живем. Только надеем и живем. Надо надеяться и все будет хорошо. Вернуться. Після теплої та емоційної зустрічі з друзями Михайло знову заходить на своє подвір'я з найріднішими. Тут, у колі родини, він розповів нам про свій шлях воїна захисника: від мобілізації до повернення з полону. Вдома почуваю хорошо. Как? Дома і стіни Ну, Намного краще, звісно, почуваю, ніж було до П'ятого... Или 4 березня меня вызвали в военкомат, позвонили, я приехал. Сказали, в этот день пока место брать не будем. Говорит, подготовьте дома сумку, как бы дежурную, там чтобы была там ну, что -то, ложка, кружка, что-то такое, белье какое-то. Ну, 8 числа я приехал на заповедник на работу. Позвонили, позвонили э, с военкомата. Кажут так и так, Чеботарев, Чеботарев, пробудьте на 11 часов в военкомат. Добро. В Каневский военкомат приехал, нас где-то в 2-3 часа дня мы сели в маршрутке, в автобус, и нас на Черкасы, в Черкасы в военкомат. И так как по военному билету у меня танкист, командир танка, то у меня в это в четвертую танковую бригаду первый батальон первая рота наша задача была наступление на херсонском напрямке то была задача захватить лесополосу ну лесополосу мы можно сказать как дошли до этой лесополосы, полосы, ну но так получилось, что нас окружили, взяли в мешок, то почти половина роты наших осталась там на поле, а половина нас взяли в плен, бо, как меня-то у нас два прилета было, почти прямые попадания были в танк, моему командиру я был наводчиком как раз, то глаз выжгло. я контузию получил. То есть остались живые и нас взяли в плен и половина роты взяли в плен, то есть 14 человек нас взяли в плен и то хотели расстрелять, но был приказ взять живыми, так как их них там взяли в плен наши взяли там где-то их это какой-то особый там разведку или еще кого-то взяли, и они хотели нас по черному обменять. То есть. Uh -huh. Неофициально да? обменять, чтобы произвести ночью этот обмен произвести. Ну, а так. что пришло не Да, 14 человек попали с одной роты, попали с одного батальона, с одной роты попали в плен. В Севастополе был. В Севастополе я был до 10 сечня 23 -го года. И 10 сечня 23 -го года нас этапировали в Волгоградскую область, в город Камышин. СИЗО-2. Там немножко похуже, чем Черма. Дело в том, что, вот, допустим, ты ходишь или надо до медику, или еще что-нибудь. Выходить с камеры, это было всегда сопряжено с риском, что могли тебе там... Или почки отбить, или по ребрам, или еще что-нибудь мог получить. Так-то был всегда риск выход с камеры там ну, все. было всякое там самое что было для всех это прохождение бани было так как прохождение бани это было что-то такое ну, побытие это еще было как говорится не самое страшное а вот когда как для меня в бане это были шокером ну голое тело ты скупался и тебя голыми по голому телу допустим ты мыло держишь все время перемещения нужно было голова вниз, и ты ходишь паровозиком, ты сюда нагнутый ходишь. Из-за того у меня и привычка немножко, шея склоняется, еще не могу я как бы чуть-чуть гордо держать голову. Ну вот, вот на этой бане и шокером били, вот можете себе представить, мыло держишь в руках, сзади обычно держишь. И вот по рукам, по кистям бьют тебя шокером, если ты роняешь там мыло то идет добавочно тебе, да и все. Приседания можно, могли быть там по тысячу раз, а то, что там били, то вначале начале году, ну как, плохо можно сказать. Были такие ребята, которые в среднем все потеряли вес от 20 килограмм и выше. Некоторые были по 115, по 120, а уже в 25-м то уже были по 60 килограмм, то есть в половину вес некоторые теряли. Так то. До, до 30 килограмм я где-то втратил где-то <клёжен> <клёжен> около 30 ну, как кому как еще там могло было повести были камеры очень холодные что зимой там были дыры в некотором чуть получше там повезло с камерами а так отношения, конечно, как я говорил, отношения ну, к животным у нас в селе лучше относятся к своим животным, чем там относились к нам, да и все. Нас там как бы не то, что за людей не считали, но дело в том, что мы, когда мы туда поступили, они нам говорили, что нашим их ребятам отрезают гениталии. ну и да, они так повторяли, сколько это мы вам говорит, отрезать гениталии не будем, но мы говорит, сделаем так, что вы говорит, лишитесь здоровья. То есть там было полностью направлено и на психическое здоровье, то есть и на физическое. Допустим, в 24 четвертом году уже в конце запретили им как бы рукоплат ну чтоб не били нас. То они просто-таки, чтобы не было синяков, они били по лодыжкам, по ногам били, отбивали, то есть мясо от костей отставало. И потом ноги гниют, и разные боля... болячки, то много было туберкулезников, много было. Ну, как? Некоторые врачи были там, которые лечили нас, но некоторые не выдерживали. Вот я знаю, там был главный у них, главная у них была Анна. То она, я говорит, я вас лечу, а вас говорит, калечить по новой, то она, кажется, и ушла оттуда. Да и все. Только в начале, когда только поступили, тогда многие где-то месяц, два, три. Терялись, да? Да, терялись, не знали, просто таки Ну, у многих проходила думка, чем мучаться, чем вот это там быть, как-то уйти или еще что-то. Ну, а потом где-то месяц-два проходит, начинаешь немножко уже Адаптироваться начинаешь. Как-то это... Помогали. Молитвы помогали. Думки о родных помогали, что нужно... Между, между собой общались, что если где-то что-то так оно случится, то хуже, что ты только не себе сделаешь, а родным. Не это так. Один одного, да, один одного поддерживали разговорами там. Информацию где-то год, около года не знали, только от отрывками, что могли, если они там между собой что-то разговаривали, какие-то отрывочные могли. Ну, еще могли знать, что если наши наступают или трандулей дают им, то на бане нас, отыгрывались на нас, частенько бывало так вот. Это потом уже мы в 25-м году, когда нам радио их уже под... дали радио, подсоединили, начали прослушивать, то уже начали с этих слов, начали понимать, ну как, они, их своя была информация, что они такие, а мы уже между строк уже знали, что у нас там делается, как у нас обстоят дела. Первые ваши эмоции, можете сгадать, когда вы узнали, что вас обманывают? Уже точно знал, ну, вы знаете, не верилось до конца, пока места не увидел, Смех, на, да. на, на, наши свои пропора пока не увидел, пока не это я до конца не верил. Да и все хоть а да. уже, уже на кордоне подо, подошел… С Черкас. С Черкас, говорит, кто с Черкас? Я кажу, я с Черкас. А там как и помнишь телефоны? Да, помню был. А, телефон, ну как? Что-то была какая-то или чуйка, или учебный. да, вы нет, я до этого знал этот телефон да. свой забыл. Вот они там спрашивали какие там телефоны, я свой забыл, а вот жены уже помнила, я его где-то каждый день через день напоминал, чтобы уже меня в мозгу это как бы в этом запомнить его, запомнил его. Да. Далі мені дзвонить. Мені я тоді була дума, трохи розчарувалася. Думаю, ну обмін проходить на перший день не було, бо це наче сказали, що три дні буде обмін. На перший день не було, ми перешукали, передивилися, немає. Та я ще своїй невісточці кажу, навірно, кажу, і це раз кажу, нашого папку кажу, не помінюють. І сама собі щось так, коли дивлюся, не, не цей непонятний номер чужий дзвоне по вайберу. Ну, чоловіка ж спочатку ж не показали, а цей міліціонер чи волонтер у чорній формі, така кепка в нього. Ви така-то, така-то, кажу, так. Да. А... Як, як, як ваш настрій, щось він у мене спитав, а як не пойму, що, що до чого, що, що хто хоче, та кажу, нормально. А він каже, а як так? І так телефон повертає, так проводить, це саме. Це. а так, каже. А я кажу, держала телефон та кажу: ой Боже, телефон упав, у мене це і розплакалася. Коли я дивлюся, і чоловік плаче, і я плачу, і то ми так пообщалися. це, Він каже, що. Дадуть їм телефони увечері, не переживайте, вже вдома, і чоловік каже, що Міша, що я вже в Україні, все буде в нас добре. І так от ми, наче ж перший раз по цей, порозмовляли. За ці всі роки, то це ми перший раз порозмовляли з ним, що я почула його голос і побачила. Саме перше, що зробили, коли прийшли. Що обняв, поцілував своїх родних, а що він. прошелся, посмотрел. Хозяйство. Хозяйство. Деревья подросли, те, которые были поменьше. Город посаженный. Да. В первую очередь немножко хочу это. Немножко здоровье свое подлечить, немножко вернуть хотя бы. Бо забрали много здоровья. Все дома, все дома подлечат. За под это, да, заживы. Михайлу Чеботарев снова в дома, снова с родиной. Однак війна не закінчилася, і чоловік говорить, що за потреби знову візьме у руки зброю, щоб захистити найрідніших дружину, дітей, онучок і кожного з нас. Отаких буду захищати по-любому. Да, як треба буде, то буду захищати своїх, свою родину, своє будущее, Це моє будущее. Повернення Михайла це нагадування усім, хто втратив зв'язок із рідними на війні. Полом не кінець, і навіть після найтемнішої ночі настає світанок, і наші герої повертаються живими.